Привет! Каких размеров бывают полновстраиваемые посудомоечные машины? По типу посудомоечные машины Lex делятся на узкие и полноразмерные. К группе узких напольных посудомоек Lex относятся модели с шириной 45 см, но со стандартной высотой 82 см. Загрузка таких машин не превышает 8 комплектов посуды. Полноразмерные посудомоечные машины вмещают до 12 комплектов посуды. Их ширина составляет 60 см, при той же высоте 82 см.